Ну, вообще это от породы зависит, характер собаки, да? Возможно. Но мне кажется, я очень много раз это слышала, когда гуглишь шпиц, какой он, и там все пишут, ну, шпицы, они вообще истерички. В общем, что, ну, это правда, что-то такое. И вообще, думаю, если это правда, мне кажется, это какая-то лженаука. Ну, я думаю, что все-таки от воспитания зависит. Ну, как будто да, но это как будто астрология. Так, но если вы шпиц, то тогда все, ребят. Нет, мозг есть у чихуахуа, не обижайтесь, если вы смотрите. Чихуахуа, не обижайтесь. Все нормально. Все в порядке.